Всем привет! Я считаю, что от шаблонов в крафте зависит очень многое. Плохой шаблон, плохой макет. Качественный шаблон, качественный макет. Поэтому сегодня я прокачаю свой скилл в изготовлении шаблонов. Делать шаблоны я буду в программе CorelDRAW. Это очень удобная программа, всем советую. Начну с чего-нибудь простенького. Например, это будет кастетный нож Марк 1 1918 года. Если вы все еще не перемотали видео, не перематывайте. Я постарался его сделать интересным и приятным для просмотра. Лучше заварите себе чай или кофе, как сделал это я, ведь впереди у меня 8 часов работы. Начинаем чертить. Первым шагом давайте найдем хорошее фото, где нож лежит ровно. Дальше скачиваем и масштабируем это фото. Чтобы правильно его отмасштабировать, воспользуемся кистью. Сделаем горизонтально лежащий отрезок. Теперь вы увидите его длину. Вместо полученного числа вписываем сколько надо. У меня это 29,8 см. Когда мы это сделали, начинаем обрисовывать нож по контуру. Для этого лучше подойдет не обычная кисть, а кривая через 3 точки. А пока что давайте посмотрим на таймлапс. Грани лезвия мы начертим пунктирной линией. Средний слой готов. Нужны еще 2 слоя рукояти. Вырисовывать по отдельности не будем, просто скопируем средний слой и уберем лишнее. Чтобы начертить гайку, достаточно нажать на прямоугольник слева и добавить ему еще один угол. Теперь его можно добавить. Следующим шагом сделаем надписи на рукояти. Находим нужный шрифт, вписываем, масштабируем и подгоняем. Такой символ мне придется начертить самому. Теперь можно подписать толщину для каждой детали. Ножу еще нужна гайда, про нее я забыл. Ее начертить несложно. Первый шаблон уже готов. Это было не так уж сложно. Теперь давайте попробуем сделать шаблон для ножа СКС. Double Shadow Knife. Находим подходящее фото, скачиваем и добавляем в проект.
Второй шаблон тоже готов. Это было даже проще. Ладно, следующий шаблон будет в разы сложнее. Подписчик нашей крафтерской группы предложил мне сделать шаблон на штык-нож к винтовке Маузер 98К. На этом моменте я хотел уже закончить видео, ненадолго отошел, и когда вернулся, узнал, что в Standoff 2 выкатили обновление. И я подумал, почему бы не добавить в ролик видео с изготовлением шаблона для следующего видео. Это была хорошая возможность испытать свои навыки после тренировок, делая это в темпе. Подписчикам отправил обычный шаблон, то есть для одного ножа, а я сделаю партию из 5 на продажу. А на этом моменте все шаблоны были готовы, теперь мы можем на них посмотреть. Первый шаблон получился достаточно качественным, но минусы найдутся. Часть клинка на рукояти можно было сделать и подлиннее для крепкости, а еще в некоторых местах есть неровности в переходах линии. При выпиливании это никак не мешает, но можно было и лучше.
Второй получился еще ровнее, наверное, потому что он проще. Минусов в нем я не вижу. Третий по счету шаблон получился тоже отлично. В нем есть еще больше информации о формах. А этого ножа в видео не было. Изготовление шаблона для него я не записал, потому что в это время вышло обновление в игре, и мой шаблон уже на другой нож дали подписчики. Все получилось качественно и опрятно. А вот и несколько шаблонов на новый нож из Standoff 2. Первый сделал для подписчиков, добавлять водяной знак не стал, тут он особо не нужен. Но в этом шаблоне была одна проблемка. Чертить вот такие кривые линии пока что я не научился, поэтому они немного кривые. Но это не беда. Некоторые подписчики захотели сделать по два ножа. Скопировать и вставить мне было несложно, поэтому я им и помог. А вот и шаблон для моего следующего видео. Как говорил, я сделал сразу 5 ножей, так что ждите. Правда, кое-что тут пошло не по плану. Я так спешил, что не развернул в другую сторону второй лист, но это не страшно. И еще раз напомню о своем новом проекте. Подписывайтесь, это будет самое большое хранилище шаблонов. Там же вы найдете и шаблоны, сделанные за сегодня. Ждите следующее видео, а пока что пока.